Не хочу лепить каждый пирожок отдельно. Использую быстрый способ. Из готового слоеного теста сразу много пирожков. Стол остается чистым, дополнительная мука не нужна и скалка тоже не нужна. Размораживаю готовое слоеное дрожжевое тесто. Люблю размораживать на глубоких тарелках. Сразу на пергамент наливаю немного растительного масла и рукой распределяю по пергаменту. Рука остается в масле. Укладываю на масляный пергамент лист размороженного теста и пальцами растягиваю кусок теста во всех направлениях, от середины к краям. Чтобы тесто не липло, периодически пальцы смачиваю в масле. Растягиваю до нужного размера, толщиной где-то 2-3 мм. А вы на канале готовим с вами вместе. Переношу тесто прямо на пергаменте на противень. На второй лист пергамента точно так же наливаю растительное масло, распределяю и выкладываю второй лист слоеного теста. И точно так же пальцами растягиваю во всех направлениях. Только этот лист теста должен получиться больше, чем первый. Конечно, можно взять и скалку. Только тогда скалку нужно смазать или маслом, или окунуть в муку. Я делаю такие пирожки с отварным мясом, обжаренным с луком, и с творогом. Начинка должна быть достаточно плотная, варенье не подойдет. На тесто выкладываю начинку в виде шариков. А теперь второй, больший пласт теста вместе с пергаментом сворачиваю пополам тестом наружу. Сверху выкладываю на начинку и разворачиваю пласт теста. Убираю пергамент. Сверху накрыла вторым слоем теста. Теперь соединяю тесто по углам, чтобы тесто не сдвигалось, а затем соединяю по краям. Над каждой начинкой ножом делаю отверстие, чтобы во время выпечки выходил пар. А теперь пальцем между начинками соединяю тесто. А если образуется воздушный пузырь, то ножом делаю дополнительное отверстие и туда выгоняю воздух. И также, продавливая пальцем между начинками, соединяю тесто. Каждый пирожок отделяю друг от друга. В таком виде отправляю в духовку минут на 30-35 при температуре 180 градусов. Еще горячие пирожки удобно разрезать ножницами или ножом. Вот такой быстрый способ приготовления пирожков без лепки. Спасибо, что досмотрели мое видео до конца. Спасибо за лайки, комментарии, подписки и делитесь с друзьями. Приятного аппетита и готовьте с удовольствием!